ястреб на продажу. Промысел любой преступен в сути. Без издержек не бывает здесь. Я зашел на рынок в Гудауте, словно в осень окунулся весь. Чем-то сам на сокола похожий, профилем или отблеском очей, мой земляк стоял среди прохожих с ястребом, сидевшим на плече. Узник непокорный, гордый пленник, на продажу выставленный вдруг. Неотступность духа, неизменность он являл собой, а не испуг. Но и тот, кто продавал, был тоже всей душою в небо устремлен, чем-то сам на сокола похожий, чем-то сам с неволей породнен. Ястреб ловчий знаком службы мечен, ведь едва пошевелится он, под крылом прилаженный бубенчик начинал трусливый перезвон. Знойным оком желтого накала он смотрел с презрением на людей, не смущенный будто бы немало участью невольничьей своей. Как с тех пор приеду в Гудауту или просто вспомню о родне, бубенцы я слышу в ту минуту, и тревожно делается мне, станет неспокойно по неволе, ведь судьба не ласкова до них, и все меньше соколов на воле, и все больше ястребов ручных. Абхазская пастораль. Я сижу на вершине и трогаю звезды рукой. Подо мною Хаджал, а под ним приютилось все прочее, невеликое пусть и не грозное столь, все равно дорогое душе холмогорье, милое, отчие. Подо мною поток, по уступам скачет меж гор, без оглядки стремглав, расшибаясь в дымные брызги. Мне приятно внимать этот страстный воды разговор и отчаянный бег с малолетства знакомой глизги. Я смотрю, как горят подпаленные утром снега, как уходит туман в синеве, растворяя завесу, и улары поют гимны горным богам, и аж вейпш степенно дневать спускается к лесу. Вот косули выходят на утренний выпас и тур, словно в сфинкс замирает, врастая торжественно в выступ. Созывает фазан затаившихся кур, и форель начинает брать вертикаль водопада на приступ. Рейд, кричат пастухи, поднимая стада на подой. Козы медлят, но вот, подчинившись пастушьим законам, оголтело бегут и растерянной вовсе толпой, как в воронку вбегают в тугую окружность загона. Колокольцы стихают, смолкает и бленье коз, и движение в загоне уже замирает украдкой, чтобы с пылью осевшей этот рогатый хаос перед миром предстал, обретя очертания порядка. Отдыхают стада перед тем, как подняться к снегам. Мамалыга снята, начинается завтрак пастуший. Все здесь белое, сыр, мамалыга с водой пополам. Тот шипящий напиток, что жажду любую заглушит. На высоком лугу мирно козы пасутся. Не стар и не молод, родился до снега великого даже, по-хозяйски пастух
на хребет поднялся, как Айтар, он в дозоре стоит с похожей на Тирс алабащей. Я сижу на вершине, как мальчик на отчим плече.